пили водку и ели наркотики, уменьшались в размерах потом, а потом устремлялись в полетики, наполняя гудением дом. Возле люстры, засиженной мухами, хороводом блестящим велись, ощутив себя мощными духами, покорившими звездную высь. Виражи нарезали искусные, от звезды принимая тепло, а тела их безжизненно грузные громоздились везде тяжело. Раздавалось порой бормотание, на губах серебрилась слюна, а потом затруднилось летание, и распалась вселенная сна. А потом световыми потоками их швырнуло на самое дно, и открылись обои с потеками, и паркет, не метенный давно, опостылевшее помещение, лица бурые, словно чугун, и обделался от огорчения наиболее верткий летун.